Вечер, мои дорогие. Смотрите, как цветут каштаны. Красиво. Снова цветут каштаны. Хвиля Днепровска бьет. Мы с Максиком на прогулке. Сегодня плюс 10, не так тепло одет. 20 минут 8. Сегодня и на школьном дворе деток побольше. Ну, потому что потеплело. Птицы сюда идут. Нет у нас ничего. Потеплело на завтра. 19 тепла обещают. Так что как день прошел. Фу-фу-фу. Что Юра всегда как всегда. Как всегда. Тревоги были. Громких взрывов, слава богу, не слышал. Слава богу. И практически все отцвело, но лишние. Остались яблони только и каштаны. Скоро плоды будем собирать. Их бы не опали от сегодняшнего мороза, не знаю даже как будет, не будет. Ну, будем надеяться. Люди с собачками гуляют. Прям целый выводок. Вообще как потеплело, так настроение улучшилось. Максик более активно на улицу просится. По холоду не любит совершенно. Будем надеяться на тихий вечер. Пока тьфу-тьфу-тьфу тихо. Все, всем тихого, спокойного вечера. Спокойной ночи. Всем мира, добра, удачи. Всем спасибо, всем пока. И будем жить, ребятушки, по-любому. И несмотря ни на что. Понедельник заканчивается. Завтра вторник уже будет полегче и потеплее. Всем хорошего, спокойной ночи, мои дорогие. Мира, добра, удачи. Всем спасибо, всем пока. И будем жить, ребятушки, по-любому. И несмотря ни на что. И вот только сказал, будем жить, начало гудеть. Но это, мне кажется, отбой воздушной тревоги. И хорошо. Спокойной ночи.